Привет! Вы попали на мой канал Ксюха. Меня просили на моем прошлом аккаунте очень много поиграть в одну игру из этих. Как вы думаете, что это за игра? Пока вы думаете, я засеку 5 секунд. Но вы думаете, что это за игра из этих? Я считаю. Время прошло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ребята, я посчитала до 10 секунд. Если ты не успел, тогда тебе лайк, подписочка. Но мы начинаем. Если ты подумал, что это игра Free Toys 3D, то это правильно. Вот такая вот у нас игра. Тут антистресс. Давайте начинаем, не будем время терять, начинаем. Первый антистресс. Будем проверять все антистрессы. Первый антистресс у нас вот такой вот. Давайте поменяем цвет его. Но мне кажется, это не очень антистресс. Так что ставлю дизлайк. Следующий антистресс я знаю, по-моему, его знают все. Он достаточно прикольный, но в игре он не очень. Приступим к следующему. Это реклама, ребята. Если что, не обращайте внимания, я это потом все замерю. Если что, я не делаю никакие рекламы. Пропустим сразу, чтобы не было ничего. А то все мне будут писать, что я рекламу делаю прочее. Нет, я такого не делаю. Ой, это, по-моему, вообще не антистресс, так что входим сразу. Ну и, конечно же, поп-ит. Вау, какой возьмем поп-ит? Давайте самый обычный. У меня так жужжит телефон. Это как-то странно. Слышите? Господи, у меня жужжит телефон. Вот, слышите? Надеюсь, вы это слышите. Это опять не реклама. Просто, на самом деле показывают не реклама. Ну, это я все вырежу или перечеркну, если не забуду, конечно же. Так, сразу выходим, чтобы не было дальше. Так, вот тут у нас гармошка такая. Что надо делать? Вы слышите это? Вау, это очень круто. Офигеть. И приступаем к следующему антистрессу. Мне кажется, для кого-то не антистресс. Это уши очень режет. Ну, мне кажется, для кого-то антистресс. В детстве, мне кажется, все играли в этот антистресс. Так, игра опять. Это не реклама, ребята. Я не показываю рекламу. Тут какой-то у меня... Я не показываю рекламу. А для кого это не антистресс? Обожаю такие антистрессы. В детстве просто их обожаю. Мне кажется, это не антистресс. Вообще. А это что? Так себе. Следующее, что у нас там? А что тут надо делать? Ребята, я не понимаю, что делать, так что выхожу. Ручка. Там цокол у кого-то на ручке. Мне кажется, это тоже антистресс еще тот, потому что все были. Это опять реклама, но для меня это не реклама. И для нас всех. Кто смотрит это видео. Я не рекламирую ничего такого, так что не надо мне рекламу. Мне кажется, такое не реклама. Для кого это не антистресс? Только там, конечно, другой пончик. Что надо делать? О, господи. А у меня, по-моему, была такая игрушка. Ой, даже такая есть игра АСМР. Как это классно. Прям тонет. Давайте самый жирный отрежем.
Вау. Я обожаю эту штуку, если честно. Есть даже такая игра, могу, если вы захотите, напишите комментарий мне, закачаю именно такую игру. Такая игра существует. Смотрите, какие тоненькие. Ну ладно, дорезаем это и все. Это опять реклама, но для нас, вспомните, это не реклама. Так, мы выходим. О, это Simple Dimple. О, кайф просто. Обожаю Simple Dimple. Мне кажется, для кого-то не кайф. Я ставлю лайк. Мне это сразу больше всех понравился, если честно. Следующий антистресс, не пойдем на что. О, Господи. Вот, я не поняла вот это. Послушайте этот звук. Ну это кайфово, мне нравится этот звук. Опять реклама для нас, это не реклама. Мы можем закачать все. Ребята, давайте, если вы наберете на этом видео 20 лайков и 1 комментарий, тогда давайте я сниму, типа, как я буду как сказать, закачивать все игры видео Among Us. Давайте. Так что ставьте 20 лайков и 1 комментарий пишите, если хотите это. Ну, можете. Но это очень громко, так что выходим. Слаймы! Для кого это не интересно, я не знаю. О, ребята, о господи, это еще то. Так, ребята, это опять реклама, для нас это не реклама. Напоминаю вам уже это давно. Ой, меня отправили в Google, не надо меня в Google отправлять, в Play Google. Но еще Simple Dimple такой большой. Для кого это тоже не краш? По моему мнению, Simple Dimple еще тот краш. Это типа тоже Simple Dimple, только я не знаю, кого-то играть. Теперь поняла. Но честно, мне эта штука не очень зашла. Simple Dimple вот это лучше. Так. Жалко тарелочки. Они летают, господи. Выходим с этой игры, она очень опасная. Это реклама для нас, это правильно, не реклама. Так, нам не нужны эти рекламки. Так, очищать картины. Но это, мне кажется, не стресс. И так что я ухожу. Мне это не нравится, если честно. Сразу выхожу. Если мне не нравится, буду уходить сразу. А тут я не понимаю вообще, что делать, так что до свидания. А тут что делать? О, кайф. Такой звук классный. Ну это, мне кажется, все знают. Для всех это интересно. Тут опять реклама, и все умнички, кто посмотрели это видео, сначала до конца будут смотреть, те знают, что это не реклама для нас. Давайте закачаем эту игру. В следующем видео буду показывать про эту игру, что это такое. Мне кажется, это не антистресс. Прикольный звук. Мне кажется, если в реальной жизни это делать, то нет. Сейчас заглохнет, да? Ой! Я думаю, он громче будет. Это вообще не антистресс. По моему мнению, это просто загадки.
Ну что, посмотрим. Это вообще игра какая-то, можно сказать. Это тоже... Ты где? В школе? Так себе. Нет, ты не там, уже 8 Опять вечера. реклама. Окей, я работаю над презентацией. Я тебе не верю. Шарики. Посмотрим. Ой, ну это не антистресс вообще. Фигня. Что мне сделать? Еще крутится. И последний антистресс. Ой, классно. Прикольно такие мавки. Ну, это все антистрессы мы посмотрели. И мой самый любимый антистресс, который оказался, это вот Simple Dimple. Мне понравился больше всего Simple Dimple. Опять реклама, но все умники, кто посмотрели сначала до этого конца, молодцы, да, для нас это не реклама. Так что мы выходим. Больше всего мне понравился вот этот Simple Dimple. И тот большой Simple Dimple. И вот это вот. А с вами была я, Ксюха. Всем пока и всем удачи, всем любви и всего хорошего. Всем пока!